Какой-то минерал в вулканической породе. Переливается вот так вот. Не поленился, лизнул. Не соль. Ну, в смысле, это может быть какие-то другие соли. Прям видно, что вот этот вот пласт образовался. Что-то расплавилось. Не силен в минералогии. Не знаю, что это такое. Вот тоже выход. Блестючий какой-то. Кто если знает, напишите, что это такое.